Всем привет-привет, доброе утро, друзья! Вы на канале Дневник Натали. Сегодня у нас 28 августа, 4 часа 50 минут утра. Сегодня встала пораньше. Почему так, вы узнаете чуть-чуть позже. Ночь прошла у нас неспокойно, снова были слышны бахи. И такой вот, как для меня, самый сильный бах был в начале третьего, где-то 10-11 минут третьего. Я прям подскочила с кровати и слышала только стук своего сердца. Информации подробной нет, пока власти еще ничего не сказали. Сейчас на данный момент у нас тихо, спокойно, без воздушной тревоги. Сегодня, 28 августа, свой профессиональный праздник отмечают шахтеры. Дорогие шахтеры, поздравляю вас, желаю вам всего самого-самого наилучшего, здоровья, мира, семейного счастья. Возвращайтесь с работы, со смен, живыми, здоровыми домой, вас всегда ждут. Передаю привет Михаилу Дегтяреву. Михаил, вам большой от нас привет. Михаил работает пожарным, и его труд тоже очень-очень ценен. Работа пожарного трудна, опасна и сложна. Но, как Михаил говорит, там хотя бы можно снять маску и вдохнуть в себя свежий воздух. Ну а когда пожар происходит в шахте, ты этого сделать не можешь. Работа шахтеров опасная, но очень-очень нам нужная. Всем большое спасибо за поздравления в комментариях. За окном очень темно, и с каждым днем становится все темнее и темнее. Скоро будет утром встал, поехал на работу, темно. И вернулся с работы темно. Не люблю это время. Люблю, когда солнышко светит и подольше. Я уже приготовила себе утренний кофе, ребятки, кто со мной. Всем приятного аппетита. У нас все нормально. Свет, газ, вода, связь есть. Все потихонечку. Машины за окном ездят. Мы работаем. Как говорится, жизнь продолжается. Все будет хорошо. Ребятки, я буду пить кофе и бежать с шекелем на улицу. А вам предлагаю посмотреть вчерашний день. Кому интересно и почему я встала так рано утром, оставайтесь, смотрите. Всем мирного неба. И мы с вами, друзья, еще на один день ближе к миру. Всем приятного просмотра, мирных дней и ночей. Все у нас будет хорошо. Ну так скажи, на вечерней прогулочке нужно оставить смс-очку для друзей. Давай, СМС. Мы уже большую бандероль оставили. Пойдем выкидывать. На нас многие внимание обращают, что мы собираем шекеля какашки. Ну а как иначе? Иначе будет везде грязно. Уже сколько желтых листьев. Осень к нам приходит, подкрадывается не спеша. Да, Шекелюнь? А так не хочется, чтобы было холодно.
Всем добрый вечер, друзья. Я уже дома, погуляла с Шекелем на уличке, побегали, смс-очки оставили. Мы сегодня с Шекелем вдвоем, а наш папа поехал получать свой подарок на День шахтеров. Мы своего папу отпустили на рыбалку на соревнования. Артур будет участвовать впервые в соревнованиях. Мы ему пожелаем ни хвоста, ни чешуи. И очень-очень за него переживаем. Соревнования проходят на водоеме Лагуна-2. Это спортивный водоем. Как говорится, поймал и отпустил. Не знаю количество команд. Артур там снимает видео, все потом вам покажет на своем канале. Единственное, знаю, что каждому участнику можно будет взять по одной рыбке. Это соревнование по ловле толстолоба. Если ты поймаешь карпа или карася, или еще там белого амура, его нужно будет просто отпустить. Они ловят только толстолоба, взвешивают, ну и тогда будут решать, кто там победил, кто не победил, ну а главное участие. И как утешительные призы для каждого участника, каждый может взять себе одну трофейную рыбку. Надеемся, что Артурчику повезет, и он нам привезет трофейчик, с которым мы с вами поделимся. Вот такой от нас подарочек Артуру на День шахтеров. Я думаю, для него это самый хороший подарок. Шекель за Артурчиком скучает, да, Шекелюша? Где папа? И не хочет кушать. У него он полная миска еды, но у нас есть вот такой мячик. Уже многие его видели. И я сейчас буду вкусняхи его. Вот так вот. Сейчас я вам покажу. В зубчики вставлять. А Шекелю нравится... Извините. Нравится выгрызать с этого мячика вот эти бубочки. Да, зайка? Не. Протестует. Да? Нос как-то еще заложенный, так вроде ничего состояния, а нос заложен. У меня сегодня на работе тоже 2 свадьбы. Какие невесты красивые, просто куколки. Платье красивое, макияж, такие принцесски. Пусть у них в семейной жизни будет только счастье. И чтобы ихние мужья попадали на пожизненное. Правда? Завтра тоже у нас много работы. Ну, справимся. Обязательно справимся. На, зайка. Артурчик с ночевкой поехал. Приедет завтра. И мы приготовим то, что хотели с туной, вкусняшку покажем вам. Отметим, сейчас уронила бубочку, отметим День шахтеров. Ну, а вам уже видео покажем в понедельник. Я хочу извиниться, не успеваю с комментариями отвечать. Работа, прибежал домой, дома какие-то дела, с Шекелем погулять, пока... видео снимешь, пока смонтируешь его, чуть-чуть на комментарии, времени вообще не хватает. Поэтому, ребятки, если я просто поставлю лайк и сердечко, я, значит, прочитала ваш комментарий и очень-очень вам благодарна. Не обижайтесь, если под комментарием я там не пожелаю вам, допустим, лично там хорошего дня или скорейшего мира. Я желаю всем всегда и каждый день всего только хорошего, мирного, доброго, чтобы у нас быстрее закончилась эта война, чтобы мы мирно жили, друг к другу в гости ездили без никаких проблем, пили чай, общались, звонили, чтобы у нас
была свобода. И чтобы никогда не было больше войны. Мы ждем скорейшего мира, встретим его вместе с вами. И уж тогда, поверь, мир, мы тебя никуда не отпустим, правда? Уж будем уже держать в наших сильных руках. Вот какой лентюй ко мне. Лежит и аккуратненько тут кушает. Веревки вьет тут с мамой, да? Шекелюсь, что там зачесалась? Ой, так. Что, так сказать, зачесалась? А сейчас тут еще одна у мамы. Да. Вот это ж пришла с работы, у него полмиски еды. Покушал. Теперь же с улицы пришли, надо снова. Да? Надо же докушать. Кто вот это будет голодный сидеть? Все, ребятки, кормлю Шекеля.